Понятно. Итак, дорогие друзья, всех приветствуем на нашем канале и на нашей передаче «Вечер у камина». И сегодня у меня в гостях, и сегодня у меня в гостях Ольга Астахова. Ольга Астахова сегодня у меня в гостях. Это моя коллега, моя коллега. Оля, так же, как и я, является коучем, мама двух детей, эксперт Итак, дорогие продажи. друзья, всех приветствуем на нашем канале и на нашей передаче «Вечер у камина». Оля, как тебе слышно, как видно меня? Скажи, пожалуйста. Отлично тебя слышу, тебя вижу, все хорошо. Да, здорово, здорово, отлично. Ну так вот, да, Оля, так же, как я, является коучем, она эксперт в продажах, автор детских сказок, в прошлом экономист. Вот сегодня у меня такой замечательный человек у меня в гостях. Если коротко напомнить о том, кто я являюсь экспертом системного развития бизнеса и личности. Также я являюсь сертифицированным коучем IPS, член Международной ассоциации коучей и тренеров. Да, я Шепелева Олеся. Я Шепелева Олеся, все наоборот представилась. Ну, так тоже бывает, так тоже бывает. Вот, поэтому у нас такое теплое общение. Мы с Олей договорились, что мы будем, раз мы вечер у камина, значит, мы будем просто как будто сидим с ней за круглым столом или в таких удобных креслах, да, и вот беседуем, ведем беседу, светскую беседу. И тема сегодняшнего нашего эфира – это я и коучинг. Да, я и коучинг. Оля, расскажи, пожалуйста, немного о себе и о том, что для тебя такое коучинг. Окей, привет, Олеся, еще раз. Привет, привет. Да, собственно говоря, обо мне ты уже, наверное, рассказала немного. Мгм. Дополню лишь то, что мы с Олесей знакомы. Как-то уже сколько-то лет мы с тобой знакомы, да, года 4, наверное. Мгм. То есть Ну да. сначала мы с Олесей очень хорошие знакомые, приятельницы, почти подруги, а уже потом коллеги и да, нашлись в чем-то общем. Мгм. Но для меня это особенно ценно, когда отношения строятся сначала на доверии, на дружбе, а потом уже выясняется, что в чем-то мы еще и похожи. Это вообще супер. Мгм. Что для меня коучинг? Но я люблю называть коучинг-это крутотень, потому что на самом деле так оно и есть. Коучинг делает что-то очень мощное для клиента, если клиент позволяет ему, да, чтобы Мгм. коуч с ним работал. Но в первую очередь коучинг для меня – это потенциал клиента, и это то, что мне очень нравится, что меня привлекает в коучинг, потому что я верю, что у каждого человека есть огромный потенциал. Мгм. Мозг человека – это такая вот какая-то отдельная штука, которая может все, да, если человек это захочет и разрешит своему мозгу к чему-то идти, куда-то двигаться. И коучинг – это такой мощный инструмент, который помогает человеку раскрыть потенциал. Коучинг – это про это. Также коучинг для меня – это про создание безопасного пространства для клиента, потому что только тогда, когда клиент находится в этом безопасном состоянии, ну, почти одинаково, в безопасном пространстве, его мозг начинает раскрываться, и тот потенциал, который там есть, он помогает человеку делать инсайты, делать открытия, видеть выход, находить решения. То есть я могу смело говорить, что коучинг отдельно работает с человеком, а коуч просто немного подсвечивает, куда двигаться. А, Мгм. Что еще для меня коучинг, что тоже важно, это про доверие, про партнерство, про отсутствие директивности и советов. И, наверное, это одна из немногих, как это даже правильно назвать, одна из немногих
таких вот, один из немногих помощников людям, который лишен советов, потому что все остальное, ну, если мы просто копнем психологию, потому что где-то это рядом, да, психология, психотерапия и так далее, она все же немножко на другом уровне работает с клиентом. А коучинг – это чисто просто партнерские отношения. Коуч не дает советов. Вот это очень круто, и меня, конечно, этим коучинг и привлекает. Супер, супер. Спасибо за вопрос. Да. Олеся, а в свою очередь, что для тебя коучинг? Здорово, здорово. Оль, я благодарю тебя за ответ, такой прям развернутый, глубокий ответ, да, что я скажу, наверное, как метафоры, что для меня коучинг, потому что очень люблю метафоры. Основные мысли ты передала, да, основные мысли ты передала. Я полностью с тобой согласна, и я поддерживаю, да, что коучинг – это про доверие, коучинг – это про пространство, да, и коучинг – это про то, что мы помогаем и подсвечиваем клиенту его сильные стороны, усиливаем, да, и помогаем ему, чтобы он сформировал нового себя «я» и уже пришел из настоящего в будущее, да. Для меня коучинг в том году, когда я заканчивала обучение на платформе Ицхака Пинтасевича, да, мне тоже нужно было составить и резюме, и эссе, и нужно было заполнить страницу на платформе. И я написала такие строки, что для меня коучинг. Вот сидела, думала, и мне прямо озарение. Учителя, которые нас обучали, они часто говорили метафорами, и поэтому мне это зашло. И вот что я написала. Коучинг – это искусство, где коуч-мастер. Он создает прекрасный шедевр своей жизни, а также помогает другим стать архитектором своей жизни и создателем своей реальности. То есть для меня коучинг – это об этом. И я очень люблю, ну, во-первых, коучинг тоже на меня огромное впечатление, на мою жизнь, да, произвел. Сейчас я тоже обучаюсь на 7 компетенциях коуча, то есть это следующая планка, буду ментором. И проходя обучение, вот сейчас 3-ю компетенцию разобрали, да, я понимаю, насколько вот эта профессия, да, она на самом деле людям помогает делать трансформацию личности. То есть у меня эта трансформация, она как началась, запустилась, да, так она идет. Но хотя ты всегда, когда получаешь новые знания и применяешь, у тебя всегда идет трансформация. Да, это 100%. Если ты допускаешь, пропускаешь и действуешь из состояния «хочу», не из состояния «надо», да, из состояния «хочу», тогда тебе легко с этими знаниями их интегрировать в свою внутреннюю целостную сущность, да, ну и, соответственно, ты выходишь по спирали на следующий уровень развития. И мне нравится, что в коучинге я не только самостоятельно это сама делаю, да, но я и помогаю другим это людям делать. И так здорово, когда ты видишь при работе с клиентом, что через час он уже уходит обновленный, он уже уходит, да, с новыми мыслями, с новыми целями, с новым видением своей жизни. И вот это все, конечно, меня очень-очень радует, очень ободряет, мотивирует и вдохновляет. То есть я мотивирую и вдохновляю других людей, а они, соответственно, своими результатами мотивируют и вдохновляют меня. И еще не могу не упомянуть о нашей любимой звезде Эриксона. Помнишь, да, это звезду Эриксона, вот для тех, кто нас первый раз слушает, у коуча есть такая звезда Эриксона, называется, да, что у всех все окей. Да, какая наша позиция коуча? Вот мы, Оля немножко упомянула, да, что мы создаем доверительное пространство, мы не даем никаких людям советов. И вот первый, вот, если нарисовать такую звезду, у меня, кстати, она нарисована в том году, когда я начала обучаться, я вот прям нарисовала себе эту звезду. И что на ней изображено, что на ней, да? Верхний первый угол – хорошие, все люди такие, какие они есть. Все люди хорошие. То есть когда к нам приходят клиенты в работу, да, мы никого не осуждаем, мы никого не обвиняем, все люди хорошие, какие они есть. Второе, что все люди обладают уже всеми ресурсами для успеха. Да? Третье, всегда осуществляют лучший для себя на данный момент выбор. То есть даже если, казалось бы, когда мы смотрим и, ну, вроде бы для нас, с нашей точки зрения, я бы поступила по-другому, да, мы уважаем выбор того человека. Если на данный момент своей жизни он делает этот выбор, это наилучший выбор для него. Да, и вот в чем здесь тоже преимущество коуча, что он не дает советов, а он принимает тот выбор, который человек делает. Ну, человек должен сам для себя его, да, принять, этот выбор, а мы должны его, соответственно, человека поддержать, да, должны замотивировать его и дать ему вот эту вдохнуть надежду, желание, что у него все получится сделать.
4, что все люди имеют позитивное намерение за каждым поступком. И 5, с каждым выбором растут или умирают. Изменения неизбежны. То есть вот наша позиция коуча, которая, соответственно, да, мы придерживаемся по звезде Эриксона. Да, дорогие, всем привет-привет, все, кто присоединяется к нам. Мы в прямом эфире, у меня здесь просто Оль присоединяется к нам в Инстаграм. Я скажу нашим подписчикам, слушателям. Да, дорогие, всех рады видеть. Мы с Олей Астаховой сегодня с коучем, моей коллегой, вещаем на YouTube, да? Ну и параллельно я включила Инстаграм. Почему вы не видите Олю, но вы ее можете слышать. А заходите на страничку в YouTube, и вы увидите нас в прямом эфире вдвоем. Канал открыт. Вот. Хорошо, Оль. Вот мы немножко с тобой, да, ввели в курс дела людей, чем мы занимаемся и что для нас такое коучинг. Скажи, пожалуйста, почему ты выбрала эту профессию? Можешь рассказать, да, немного, коротко свой путь, почему ты пришла и почему именно выбрала? Что сподвигло тебя, что явилось такой отправной точкой того, что ты стала коучем? Спасибо за вопрос. Вопрос действительно интересный. Изначально, что сработало как трамплин, могу так сказать, да, это мой личный опыт коуча как клиента. Я несколько раз была клиентом в коучинге, и то, что я почувствовала во время сессии, и чувствовала потом, и проживала это было для меня каким-то нереальным, гигантским открытием. Начиная с того, что коучинг рассказал мне вообще о том, что нужно, не то, что можно. Для меня это раньше было закрытой зоной. Ощущать свое тело, слышать свои шевеления в теле, да, понимать чувства, потому что это дает энергию для действий, для достижения целей. И на самой сессии, после сессии я понимала, что это очень сильная штука. Это крутотень, как я люблю говорить. И сессии дали мне движение в моих целях, которые у меня были на тот момент. Я была очень удивлена, потому что буквально после первой сессии сразу я прописала для себя план действий, и дни, когда у меня были прописаны определенные действия, они стали проходить уже не как раньше. Я стала это делать, хотя это были смешные какие-то цели. Я даже сейчас вспомню, это была цель регулярно гулять, потому что я не гуляла вообще, я не выходила на улицу и даже не понимала, что это мой ресурс. Я стала регулярно гулять. Дальше это тоже для меня казалось смешной целью, но она была очень важна. Я вернулась к тренировкам для себя, которые мне тоже очень были нужны. Ну, вот такое что-то очень человечное, очень личное, но в то же время это ресурс, да, без которого непросто. И мой личный опыт, он зажег во мне любовь к коучингу, хотя я сначала не понимала, что я буду им заниматься, это было просто неким началом. Потом пришло время уходить с найма, я поняла, что мне нужно оставлять мою работу, на которой я выгорела и очень сильно устала. И я четко понимала для себя, что я уйду куда-то в консультации, потому что мне интересно помогать людям, мне интересно помогать людям приходить туда, куда они хотят, потому что в работе с людьми я видела, что люди могут вот так ходить по кругу годами, ну и не приходить к результату, который сами для себя озвучивают и хотят. Не приходят, потому что нету коуча, нету для них коуча. И я тогда четко поняла, что коучинг, наверное, это мое. Но в свою очередь хочу сказать, Олеся, спасибо тебе, потому что ты подсветила мне путь, именно ты это сделала. Я понимала, что я хочу работать с людьми, я понимала, что я хочу уйти в консультации, я понимала, что мне нравится коучинг, но это все не соединялось как в профессии для меня. Ты мне помогла подсветить это на сессии. Но если ты, может быть, помнишь, год назад, когда ты проходила обучение, ты поделилась тем, что ты учишься. Я сказала, что произнесла такую фразу: «Ой, это интересно, может быть, попробовать?» И ты так легко и говоришь: «А почему бы и нет?» И ты меня как-то так этим зажгла. И я всегда целый год, ну даже сейчас, наверное, немного больше, жила с этой мыслью: а почему бы и нет? А почему бы не попробовать? И как-то вот этой простой фразой зажгла во мне желание попробовать. Я подумала, действительно, что я потеряю, если не попробую? Ну и вот после последней сессии с тобой ты четко мне помогла уже
окончательно просто вплотную подойти к этой цели, не просто растянуть ее на года, Мгм. четко к ней подойти. И я очень благодарна тебе, что ты была именно тем человеком, которая подсветила мне фонариком. Я благодарю тебя. Ты знаешь, Оль, я, оказывается, когда начала обучаться на коуча, я поняла, что я вообще всю жизнь это делала. Только я, я не знала, что это так называется. А на самом деле я с самого детства, наверное, всегда людей мотивировала, всегда задавала вопросы, люди, на которые отвечали, принимали решения, да, двигала к цели. Но не то, что я двигала, да, я вот подсвечивала, а люди сами уже двигались к этим целям. Точно так же, как вот у тебя, да, в разговоре с тобой у нас также и получилось. Время коуч-сессии, да, так уникально, и это, казалось бы, так удивительно, что за 1 час человек может принять кардинальное решение, которое изменит его жизнь. Представляешь, да? И это так радует, на самом деле, это так ободряет. И я тоже понимаю, что это моя миссия — помогать людям для того, чтобы они не только ставили цели и, как ты говоришь, ходили годами, да, вокруг да около, но и достигали этих целей. Достигали этих целей, да, и как раз коучинг — это про что? Это как раз про то, что мы делаем диагностику, мы помогаем человеку поставить цель, мы задаем вопросы, человек сам ставит цель, да, мы правильно говорим. Также человек планирует с помощью вопросов, которые мы задаем. И наша задача уже здесь замотивировать человека на достижение этой цели, когда цель четко определена. И за одну сессию, вот ты сама была, да, свидетелем того, как твоя жизнь изменилась. Но знаешь, я тот разговор, про который ты говоришь год назад, я его не помню, конечно же. Конечно же, я его не помню, потому что разговоров было много со многими людьми, и это же было где-то так на ходу, на лету. Это же не так, что вот мы сидели за круглым столом, и мы с тобой беседовали. Это просто мимоходом был разговор, поэтому я даже не помню, что я поделилась с тобой и что я так ответила. Но ответила именно так уже, как вот если в коучинге у нас тоже есть 2 вопроса, амплитуда они называются, когда клиент не может принять решение, помнишь, да, мы говорим: но если ты останешься на том месте, где ты сейчас есть, и ничего не будешь делать, как изменится твоя жизнь, да? Ну, по сути, это же об этом. Ну, понятно, что никак. А готов ли ты окунуться внутрь себя и использовать ту возможность, которая сейчас открывается для тебя, да? Как изменится твоя жизнь? И тогда человек, уже размышляя вот над этими 2 вопросами амплитуды, я очень люблю эти 2 вопроса. Но, по сути, это когда я тебе сказала: да, почему бы и нет, открылись двери у тебя у самой в ментальном сознании, да, открылись двери для того, чтобы, а почему бы нет, почему бы не попробовать, да, и не стать коучем. И прошел ровно год, да, Оль, год эта идея вызревала, у тебя вызревала. Причем где-то неосознанно вызревала, то есть я на нее никак не влияла, это просто вот там мозг работал и что-то с этим делал, да? Мгм. При том, что, да, двери открыты. Ну, ты была просто в принятии, да? Когда человек не в принятии, ты хоть сколько ему говоря, почему бы и нет, да? Почему бы и не попробовать? Вот, а ты уже была в принятии, потому что была в поиске. И здорово, что, ну, твой мозг все-таки эту идею до конца, он ее обработал, нейронные связи соединились, и ты сделал тот решающий шаг, который ты делала сегодня. Круто. Я очень рада, Оль, что я также в твоей жизни явилась тем Спасибо. тем огонёчком, да, который подсветил тебе этот путь. Здорово, да, здорово. Но приятно, пройдет много лет, и мы потом вспомним с тобой и тот разговор, и наш сегодняшний эфир, да, и о том, что, ну, это приятно, когда я тоже помню людей, которые повлияли на мою жизнь, да, которые сподвигли меня к каким-то решениям, и это очень круто. Это очень круто, на самом деле, да, когда эти люди есть, и мы благодарны этим людям на протяжении всей своей жизни. И здорово, что есть люди, которые не боятся, да, говорить о том, что есть возможности. Ребята, пользуйтесь, потому что не все люди могут говорить об этом, да, то, чем они сами занимаются, и делают это про себя, ну, или где-то в узком кругу. Вот. А коучинг, да, все-таки, Оля, это про то, что узнал сам, поделись с другим, правда? Да, здорово, что еще ты сейчас говоришь, и я думаю, что еще классно, что этот путь, он лишен критики. И я понимаю, что за это время у меня не было критики об этом вообще со стороны никак. Да? Если бы я где-то получила какое-то критическое мнение, возможно, бы все было по-другому, потому что я тогда не была в коучинге. Это сейчас, находясь в коучинге, да, я не реагирую на критику, я ее по-другому воспринимаю как ресурс.
Мгм. тогда нет. И вот именно почему я запомнила эту твою формулировку, а почему бы и нет. Это формулировка, которая крылышки одевает, а не наоборот человека. Вот так человек прячется и понимает, что нет, он туда не пойдет, это не его, не хочет. Вот это Мгм. что я очень люблю в коучинге, еще раз повторюсь, что коучинг лишен критики и советов. Это очень круто, да. Мгм. Круто, да. Благодарю тебя, что ты поделилась. Оля, скажи, пожалуйста, вот с чем чаще всего приходят к тебе клиенты? А, Я немного, говоря о своем опыте, чуть-чуть это подсветила, да, и, в принципе, это довольно частые запросы, когда клиенты приходят как с чем-то очень личным и человечным, как ложиться спать не поздно, как просыпаться рано, и как научиться как регулярно восстановить фитнес. Да, недавно так тоже интересно, моя клиентка хотела подтянуть тело, я пришла с этим, почему нет? Это очень круто, это для нее важно. Кто-то приходит с тем, чтобы перестать кричать на детей, даже вот так вот. Даже так, да, когда затрагиваются семейные ценности, затрагиваются личные ценности. То есть человек приходит с тем, что для него важно. Ну вот как-то так. Но еще люди, бывают, приходят со страхами, с неопределенностью. Но если у клиента получается четко сформулировать свою цель и понять, что он хочет, здесь тоже коучинг очень круто и классно помогает. В основном, в основном это история про это. Алиса, поделись своим опытом, пожалуйста, потому что он у тебя больше в коучинге. Мгм. Чем к тебе чаще приходят клиенты? Ну вот как раз тем, чтобы поставить четкую цель, да, у людей иногда нет видения того, что они хотят, и это как раз о постановке целей, потому что коучинг именно же об этом, да, о том, как достичь той или иной цели. Вот поэтому чаще всего это вот как раз клиенты, которые хотят достичь какой-то цели, либо она есть, но у них нету четких параметров, четких критериев, и поэтому здесь, конечно же, отрабатываем, да, с помощью разных техник. Мне очень нравится техника Конец по постановке целей. Кстати, вот в отношении фитнеса у меня буквально прямо на той неделе тоже была девушка с таким запросом. Очень долгое время она занималась фитнесом, а потом переехала в другое место и, говорит, утратила пока там с покупкой дома, со всеми делами, ремонтом. Говорит, как-то это отошло на задний план и не могла вернуться к этому. И вот буквально мы с ней 40 минут поработали, через неделю встретились, хотя в этот же день она мне отписалась, что уже все, она пошла в спортзал. Через неделю мы встретились, она говорит, все, я возобновила график, благодарю. Представляешь, Супер. 40 минут работы, 40 минут работы, и человек опять восстановил свой график. Ну, это про то, что да, все реально. Использовала технику, которую очень люблю, это техника Ицкака Пентасевича, Конец называется она. По технологии как смарт идет, но немного он ее трансформировал. Конец. Цель должна быть конкретная, достижимая, измеримая. То есть сразу мы выставляем именно параметры достижения даты, когда человек хочет это сделать. Да, что именно хочет, и дату, когда он это сделает. Да, оцифрованная цель должна быть. Цель должна быть осязаемая, что ты будешь чувствовать, когда ты будешь иметь такое красивое тело, да? Опять, что ты будешь чувствовать, это же уверенность, это же про что? Это же про красоту, про силу, про уверенность, да? Потом цель должна быть независимая, насколько она зависима от других, насколько она от тебя, шкалируем. Ну, чаще всего это цель, зависящая от человека самого, да? Экологичная, да, вызывает ли она саботаж у тебя цель? Если вызывает, то нужно переформулировать цель, потому что если цель саботаж вызывает, какой-то внутренний человек не достигнет. И N– это ценное, да, насколько цена и чем ты готов пожертвовать. То есть вот по этой технике отрабатываем, и человек очень быстро приходит к тому, что он хочет, и достигает этих целей. Да. Все достаточно прозрачно, все достаточно экологично. Человек сам выставляет цели без всяких вот наших напоров, без всяких наших советов, да, просто вопросы. Сам человек себе отвечает и ставит уже достижимые цели. Вот. Ну вот таким образом. Разные бывают цели. И финансовые бывают цели. Первая моя коуч-сессия, не помню, рассказывала я тебе или нет, самая-самая первая, когда мы еще работали в тройках, на практике были, девочка ко мне пришла с запросом, была на $100 000. М, Круто. Да, моя первая сессия, да, на 100 000. Ну, вот такие глаза у меня были, да, но это же первое, при том, что это, ладно бы сейчас ко мне пришли, да, а тогда это
Ну, я уже знала, что нужно спросить, а сколько уже есть сейчас? Ну, если человек ставит 100 тысяч долларов, да, то это должна быть уже и ощутимая сумма какая-то сейчас уже. Она сказала, что уже есть 50 тысяч долларов. Я такая, ну, тогда понятно, тогда можно работать, потому что иногда, когда человек получает там 5 тысяч долларов, оставить на 100 тысяч долларов, да, но это нереально, и поэтому здесь мы должны тоже человеку подсветить, а насколько же это будет реальность он должен. Ну, когда есть 50, и она хотела это за 3 месяца сделать, выйти на новый уровень, или за полгода, по-моему, да, как-то цель у нее за полгода была. Когда в следующий раз она ко мне пришла, мы с ней прописывали план прям на несколько месяцев, что будет в этот месяц, что будет в этот, что будет в этот месяц. Вот, и когда она пришла через неделю, уже она тот план, который прописывала, например, на месяц вперед, она его сделала за неделю. Круто. Да. То есть работа с коучем, она на самом деле продвигает человека. Вот мы сами, когда в том году открывали свой новый проект «Бизнесе онлайн», свою авторскую программу, мы думали открыть ее через 3 месяца, но в работе с коучами, в регулярной работе открыли ее через месяц. Потому что реально вот коучинг, он продвигает тебя быстрее к цели в несколько раз. Ну, в 3 раза это точно. 3-8 раз это 100% у тебя идет вот это вот движ прям идет такой, когда ты регулярно общаешься с людьми, которые тебе помогают, да, ставить цели и достигать их. И мне это очень нравится. Причем без насилия над собой вообще. Да, да. Да, Олечка, благодарю, что ты тоже поделилась. Скажи, пожалуйста, есть ли какие у тебя отзывы или кейсы по работе с твоими клиентами? Да, конечно, они всегда есть результат, и очень классно, даже когда человек, да, только начал двигаться, почему-то после нашей сессии результат все равно есть, но очень была впечатлена, ну, я так, наверное, не осмелюсь назвать это полноценной сессией, но буквально сегодня провела демо-сессию, так вот ситуация пришла к тому, что мы хотим провести демо-сессию вот здесь и сейчас. И девушка, она, прям могу легко, смело поделиться ее историей немножко. Она, в принципе, ей сложно давать ответы на вопросы, и обычный ответ на вопрос «не знаю», но благодаря тому, что коучинг — это про пространство, давая пространство клиенту, он думает и находит ответы на вопросы. Бывает, что дольше, чем, да, может быть, привычно. И так интересно, я наблюдала за ней, она отвечала «не знаю», а потом после «не знаю» следовал ответ через паузу, через промежуток. И я вижу, что она немножко, чуть-чуть вот как-то к чему-то приходит, но опять проваливается, к чему-то приходит, проваливается, приходит к чему-то, у нее слезы. Ну, вообще это классно, да, реагирует тело. И я предложила ей повизуализировать цель. Это мой любимый метод, я очень его люблю, он работает круто, так как я сама дружу с фантазией, я знаю, что фантазия — это вещь, это вещь очень сильная. И она стала визуализировать свою цель. Я наблюдала за тем, что происходило дальше. Я задавала вопросы. Как ты сейчас видишь свою цель, она отвечает. И по ее визуализации она была на одной стороне дороги, ее цель на другой. Она видела длинную дорогу. И дальше мы просто шли по визуализации, вопрос-ответ, вопрос-ответ. Она очень глубоко задумывалась, так глубоко, что я понимала, что она проваливается в эту визуализацию, пытается где-то там что-то найти. И те вопросы, на которые ответа не было в начале сессии, они повторились же в визуализации. И в конце визуализации я говорю, где ты сейчас? Ну, в конце, приближаясь к концу сессии, еще находясь в визуализации, я спрашиваю, где ты сейчас? Она говорит, я уже здесь. Ну, то есть вот со своей целью. Она говорит, я уже пришла, хотя дорога была длинная. Я говорю, что ты сейчас чувствуешь? Ну, мне хорошо. И это произошло в процессе сессии. Не потом, когда мы закончили, и человек что-то понял, словил какие-то инсайты после. Это было очень круто. И у меня был такой, наверное, первый опыт, когда мы много отработали просто визуализацию. Я поняла, что это классная штука, она работает. Часто клиенты говорят, что они после сессии получили энергию. Да, это так и есть, потому что мы делаем акцент на чувствах, на том, что в теле, на том, что на лице происходит. Часто клиенты после сессии говорят, что у них распутался вот этот клубок, который был в голове, да,
как вот эта вот ниточка, даже в картинке про коуч, эта ниточка есть. Часто клиенты говорят, что им стало легко. Ну, мы с Олесей уже немножко это сегодня затрагивали, что бывает человек так кругами ходит, да, а после сессии, ну, он пришел уже, ему не нужно кругами говорить, ходить дальше. Часто клиенты говорят о том, что для них цель была через какую-то пропасть. Вот тут клиент, вот тут цель, вот тут пропасть. А в конце сессии, где ты сейчас, да никакой пропасти нет, я просто прошел по дорожке, я уже здесь. Да? То есть это вот такие инсайты, это вот так вот классно, круто работает. Кто-то говорит о том, что ситуация, в которой клиент жил год, и она его мучила, она после сессии просто перестала быть ситуацией, которая мучает. Потому что клиент вообще по-другому на это посмотрел. Просто вот с другой стороны, и он счастлив. Потому что эта ситуация теперь для него ресурс, да? Когда на тот момент была проблема. Ну, вот так интересно. А у тебя, Олесь? Что тебе? Я же, знаешь, открыла свою страничку на Ипаксе, и вот думаю, какой отзыв прочитать. Читай все. Какой отзыв прочитать? Даже твой есть. Даже твой у меня есть. А давай я твой прочитаю. Ну, раз ты у меня здесь в гостях, твой прочитаю. У меня к самой себе стоял вопрос, куда двигаться дальше. Уволилась с хорошо оплачиваемой работы, точно знала, что больше не хочу работать в найме, хоть и работала удаленно, чувствовала, что примерно хочу, но самостоятельно не могла определиться, тем более решить и действовать. Накопленный опыт давал базу для дальнейшей самостоятельной реализации себя, но было непонятно, куда идти. Новое дело должно приносить хороший доход и быть любимым. Это я знала точно. Олеся помогла структурировать путь к цели, упорядочить действия, увидеть мне самой значимость себя как специалиста, которым решено стать через 2 месяца. Благодаря Олесе решила не откладывать путь к цели и начать уже сегодня и сейчас. Страхи и неуверенность рассосались, появилось горячее желание действовать. Спасибо Олесе за веру в меня. Да. Каждому важно показать его ценности, помочь поверить в себя, доверяя себе. Ведь нет ничего невозможного. Мечты сбываются, все в наших руках. Рекомендую Олесе каждому, кто ищет свой путь, и неважно, в чем личностный рост, карьера, любимое дело. Рекомендую с Олесей каждому, кто запутался в своих мыслях, целях, но точно понимает, что хочет что-то менять. Благодарю, Оля. Благодарю за такой теплый отзыв. Ну, вот это про то, что, да, про цели, Оль, ты понимаешь, да, что вот ты пришла с таким запросом, и знаешь, я заметила, что к тебе в коучинг будут приходить люди, в которой именно нише ты сильна. Вот это так работает, да, вот то, в чем у тебя лучше получается, лучше всего действовать и работать. Вот тебе нужно было определиться, да, куда дальше двигаться, куда. Ты ко мне попала. И вот точно так же, если вот другие отзывы читать, у всех вот очень похоже, что люди пишут, что они, ну вот другой, например, отзыв последний, да, девочка тоже мне писала. Мне нужно было проработать некоторые моменты. Как я считала, была проблема с самооценкой, и уже через 15 минут работы с Олесей я понимаю, что проблемы-то и не совсем там. Да, то есть проработали, понимая, что проблемы-то и не совсем. Вот. Все со мной нормально, адекватно и действительно. Очень тактично и профессионально работала Олеся на нашей сессии. Это очень ценно. То есть, когда люди приходят, на самом деле, главное еще же раскопать, что он хочет, формат конечного результата, да, вот этот запрос. И когда мы его с помощью вопросов отрабатываем, то тогда уже понятно, в чем мы можем помочь. Да, дорогие, еще присоединяйтесь. Очень рады вас видеть в Инстаграме. Мои дорогие девочки, знакомые, подписчицы, благодарю, что вместе с нами. Да, благодарю за комплименты, здесь нам комплименты. У тебя звука нету. Да, потому что здесь напевы, знакомые нам с тобой с утра до вечера, и я решила пока временно никого не слушать. У меня тоже поют здесь. А, да? Конечно, мы же с тобой в одном городе. Мы, кстати, с Олей в Анталии. Да, привет, Леночка. Мы с Олей территориально сейчас находимся в одном месте, и у нас в одно и то же время запели местные напевы. Запели местные напевы.
Да, запели местные напевы. Вот. Поэтому на самом деле кейсов много, отзывов много, и на самом деле очень приятно, да, Оль, что мы можем помогать людям, помогать ставить цели и достигать этих целей. Да. Ну вот, кстати, забыли с самого начала сказать, что все, кто у нас побудут до конца на нашем эфире сегодня, получат подарок. Да, потому что очень крутой. Да, очень круто. Это нужно было сказать в самом начале, но я вижу, что кто-то присоединился. Тогда вы сейчас, девочки, получите подарок, да? Пришли в самом начале, а получите больше всех. Да, получите больше всех. И сегодня мы с таким подарком к вам, с техникой «Почему?». Напишите, пожалуйста, кстати, кто знает эту технику, поставьте плюсики, если знаете такую технику «Почему?». 5 почему, да? 5. Мгм. 5 «Почему?». Да, технику 5 «Почему?». Поставьте плюсики в чат, кто знает эту технику. И мы сейчас с Олей прямо в прямом эфире эту технику продемонстрируем для того, чтобы вы могли сами, дорогие, благодаря этой технике, да, определите, зачем вам это нужно, та или иная цель, да, для какой цели, почему и зачем вам все это нужно. И я сейчас Оле передаю слово. Олечка, ты можешь ее провести, как ты сейчас хочешь объяснить ее технологию или провести, а потом уже объяснишь, как это действует. Да, я думаю, что, наверное, вначале интересно будет провести, закинем интригу, а вдруг кто-то уже поймет в процессе, это будет интересно, да? Мгм. Да, вот пишут, не знают. Хорошо, но тогда узнаете. Молодцы, что побыли до конца. Юля молодец, что была до конца. Сейчас как раз получишь эту технику в подарок себе, в свою копилочку, и будешь потом использовать ее. Мгм. Оля, я готова. Я буду в качестве клиента, Оля будет в качестве коуча. Да, супер. Задаю вопрос. Давай. Олеся, поделись, почему ты выбрала коучинг как профессию? Почему я выбрала коучинг как профессию? Ну, я уже сегодня вначале немножко говорила, да, Оля, о том, что я выбрала коучинг как профессию, потому что всю жизнь, по сути, этим занималась, всю жизнь людям задавала вопросы, люди мне отвечали на эти вопросы, да, и благодаря тому, что они сами, отвечая на эти вопросы, понимали, что им дальше делать и куда им дальше двигаться, да. А когда я пришла уже в коучинг обучаться и получила техники, я точно поняла, что я этим всегда занималась. Ну, и получается, это мое предназначение. То есть почему я пришла в коучинг? Потому что я нашла свое предназначение. Как я могу помогать людям? Я могу с помощью коучинга людей помогать людям формировать нового себя и достигать цели. Мгм. А почему ты хочешь помогать людям достигать целей? Почему я хочу? Почему я хочу, да, помогать людям? Мне очень приятно видеть, когда люди, ну вот я сама, когда достигаю цели, да, например, я испытываю огромную радость, огромное удовлетворение. И мне очень приятно видеть, когда люди тоже достигают этих целей, и они испытывают радость. И я испытываю так же, как ты, да, сейчас обучаешься на коуче, и я рада тому, что, Оль, ты смогла, благодаря тому, что мы ту коуч-сессию провели, да, достичь этой цели. То есть она у тебя была, а благодаря вот коучинговой сессии я смогла помочь тебе, да, принять это решение. И мне это очень приятно, вот просто очень. Я прям вот тепло вот здесь вот разливается. Супер. Тогда следующий вопрос. Почему тебе важно испытывать радость? Мне важно испытывать радость, потому что, ну, мы созданы для этого. Радость жизни, жизнь в радости. Мы созданы для того, чтобы быть счастливыми людьми. Да? Когда я получаю радость, я счастлива. Счастлива от того, что счастливы другие люди. Ну, по технике вопрос звучит, почему ты счастлива? Если мы шагаем дальше по технике, 5 почему? Да-да-да. Ну, потому что я помогаю людям, и я исполняю свое предназначение. Да. Ну и тогда вопрос будет для Олеси последний, почему ты помогаешь людям, да? И логично, что мы приходим к началу, к первому вопросу. Мгм. Да, Олесь? Да, да. То есть видно, интересно, я так прослеживала. Спасибо большое, Олесь, за участие в эксперименте. Я не знаю, получился ли он на все 100%.
Но по Олесе я видела, что у нее это про одно. Коучинг, желание помогать людям, испытывать счастье самой, потому что она помогает людям. И помогать людям быть счастливыми. Это все об одном. То есть сейчас, отвечая на вопросы, Олеся отвечала как есть. Да? Она начала с коучинга и в итоге пришла к нему, потому что основной мотив — помогать людям и быть счастливым. Но, дорогие друзья, эта техника круто работает, когда вопрос задается сам себе, и ответ находится сам для себя. И, в принципе, эта техника создана для поиска решения. Мы вам просто продемонстрировали как пример, да, и очень интересно вам было понаблюдать за Олесей. Но сама техника, она помогает самому себе найти решение в непростом вопросе. Она является очень классным помощником для какой-то такой самодиагностики, да, можно, наверное, так сказать, взять смелость такую на себя, так сказать. И мы будем рады, если вы будете ей пользоваться и видеть результат. В чек-листе, который идет подарком, прописано пару ситуаций, которые могут быть примером, как пользоваться этой техникой для себя. Эти две ситуации помогут вам успешно ее использовать. Мгм. Благодарю тебя, Оля, благодарю за эту технику. Очень приятно, что ты позадавала мне эти вопросы. Я тоже люблю использовать, да, эту технику 5 почему. И знаешь, когда отвечаешь на них, у тебя вот прям вот что-то там внутри, вот ты достаешь, да, хотя я эту технику много раз делала и на этот вопрос отвечала, когда прорабатывала, да, но вновь и вновь, когда ты задаешь, особенно когда кто-то тебе задает, самокоучинг — это хорошо, то есть, ну, в принципе, ты как посоветовала сейчас нашим слушателям, да, чтобы они использовали это лично для себя в личной работе как самокоучинг, да, такой, почему, и поразмышляли, саморефлексия, да? Мгм. Саморефлексия. Дорогие, как вам техника? Поделитесь, пожалуйста, как вам, понятно ли, что это была за техника и насколько она вам понравилась по 10-бальной шкале? Можете написать. У нас есть слушатели. Как вам эта техника, почему? Вот. И мне было очень приятно, на самом деле, еще раз это проговорить. То есть вот эти вещи, которые у тебя вызывают чувство радости, да, вырабатывается же окситоцин, вырабатывается эндорфин, вырабатывается, да, там дофамин, эти все гормоны радости, коктейль такое удовольствие, ты вновь и вновь переживаешь. Поэтому, дорогие, даже если вы когда-то отвечали на эти уже вопросы, почему вы занимаетесь там тем-то и тем-то, или почему вы хотите то-то или другое, да, продолжайте это делать. Пусть гормоны радости будут у вас всегда, да, коктейль удовольствия. Испытайте коктейль удовольствия. Десяточки ставят, отличная техника, супер пишут. Мы рады, что вам понравилось. Все, кто был на прямом эфире, дослушал до конца, либо будете, когда те, кто не был у нас на прямом эфире, но вы можете в записи посмотреть прямой эфир. Если вы посмотрите до конца наш прямой эфир, то пишите в личку мне либо Оле, да, и мы вам вышлем чек-лист. Мы вам вышлем чек-лист, да, Да, техникой почему, да, 5 почему, да. да? Кстати, чек-лист очень красиво оформлен. Вот смотрю на него сейчас и прям глаз радуется. Прям действительно хочется, чтобы это был такой помощник в жизни каждого человека. И, кстати, к слову, некоторые такие знаменитые серьезные компании, они использовали для себя эту технику, просто чтобы вовремя выйти из какого-то тупика жизненного, который вот прям свалился на голову. Так что пользуйтесь. Да, дорогие, поэтому все напишите мне, что мы были на вашем эфире, и, пожалуйста, вышлите нам чек-лист, обязательно вам вышлем. Благодарим, очень много благодарности нам здесь пишут, мы благодарим, что вы были с нами, дорогие. Оля, ну, скажи еще, что я знаю, у тебя еще есть сюрприз для наших слушателей, поделись, пожалуйста. Кстати, я же даже забыла. Да. Олесь, ну, в первую очередь, это, конечно, для тебя, да. Я хочу пригласить на онлайн-игру. Очень крутая онлайн-игра. Делюсь тем, что ценно самой мне, что формирует мышление. Но, может быть, хочу проговорить, что это подойдет не всем, да, это подойдет тем, кто хочет поработать над своим мышлением, хочет научиться, вот сейчас важная фраза, научиться отличать факт от трактовки. Я не буду сейчас углубляться, но скажу, что мы очень часто в жизни что-то трактуем, а не видим факты. И порой трактовка мешает. Даже эмоциональному равновесию, даже радоваться. И такая онлайн-игра, в которой скрипят мозги, когда учишься
просто говорить факты, исключая трактовку, она очень развивает мышление. Если интересно, welcome, приходите, Олесь, ты, пожалуйста, обязательным будь гостем. Ну вот сказала уже так. Время игры пока не скажу, я обязательно ее анонсирую у себя и поделюсь с Олесей. Олеся анонсирует у себя. Сможете быть. Это доступно всем, это открыто для входа. Так что добро пожаловать. Супер, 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 Оля. Обязательно буду на твоей игре. Мне очень интересно поприсутствовать, разделить пространство, да, которое ты создаешь. Поэтому я благодарна тебе, что ты была сегодня со мной на эфире. Благодарна, что мы с тобой провели этот прямой эфир. Когда я тебя увидела первый раз на твоей страничке в прямом эфире, думаю, о, супер, это прорыв. Это прорыв, надо Олю поддержать и пригласить ее к себе на эфир. Да, для того, чтобы... Но сама понимаешь, чем больше ты выступаешь с прямыми эфирами, тем больше нарабатывается навык общения, общения с аудиторией. Да. Ну и открываются следующие дороги и следующая ступенька к росту. Поэтому я так думаю, что это начало наших совместных эфиров, и мы будем продолжать дальше делиться ценностями и полезностями с нашими дорогими слушателями. Скажите, пожалуйста, насколько ценно и полезно, мы же как коучи, мы заканчиваем как коуч-сессии, так теперь любое свое общение, да? Я даже с друзьями, когда общаемся, в конце всегда спрашиваю, ну, насколько вам сегодня понравилось наше общение? Оцените по 10-бальной шкале. Насколько ценно и полезно было для вас сегодня то, что вы услышали? Скажите, пожалуйста, хотите по десяточке, хотите отлично, как хотите, вот можете поставить любую оценку, что было для вас, может быть, поделитесь ценного и полезного. Обязательно напишите, те, кто слушал эфир до конца, Олеся, чек-лист, чтобы я вам выслала его в личные сообщения, дорогие. Вышлем вам, поделимся чек-листом, подарком. Хорошо? Десятка, Оля, нам десяточки ставят. Да, благодарим. Спасибо, потому что мы хотим нести ценность, это очень важно, да, потому что мы как коучи избавляем людей от мусора, помогаем им. Нам важно нести только ценность. Угу. Да. Олеся, спасибо тебе за поддержку, за приглашение, за приятное времяпрепровождение в субботу вечером. Очень, очень здорово, очень круто. Да, да, мне тоже очень приятно, что, несмотря на такой уже поздний час, мне через 20 минут уже спать по моему графику. Да, сегодня будет чуть позже. Люди были с нами, пишут, всегда полезно, все отлично, десятки ставят, очень ценно, очень дорогие, ценно нам, что вы были с нами, разделяли это пространство. Приходите еще, будем рады быть вам полезными, нести добро, свет, любовь. Всем вам и для вас, да, дорогие. Все, я сейчас тут попрощаюсь, закончу эфир. Пока-пока. Всем хорошего вечера. Да, Олечка, ну и мы с тобой тоже прощаемся здесь теперь уже в прямом эфире на Ютубе. Чем нравится, например, мне проведение наших совместных эфиров на Ютубе, что эти эфиры могут увидеть тысячи людей, Оль, даже пройдет 10 лет, и люди могут смотреть этот эфир. Представляешь, как приятно? Потому что если в ленте, в Инстаграм оно уйдет вниз, и ты потом даже сама его не найдешь. Да, потом пересматривать очень долго, чтобы искать, то в Ютубе это гораздо легче. Поэтому вот тоже еще моя одна тебе рекомендация. Если вдруг у тебя нет еще Ютуба, канал Ютуба, открывай его. Потому что, представляешь, как будет приятно. Даже через год ты заглянешь, посмотришь наш эфир и увидишь свой рост, как ты выросла. Да. Ты меня уже сподвигла на YouTube. Я уже сегодня проживала планы, как это все быстренько-быстренько воплотить в реальность, потому что это действительно очень крутая площадка. Да, и хочется приносить людям пользу. Спасибо, Олеся. Еще раз. Тебя благодарю и жду твоего приглашения, уже когда с точной даты, на твою онлайн-игру. Ну и приглашаем всех участников, кто будет смотреть нас, да, пожалуйста, приходите на игру, вместе с вами поиграем и еще для себя откроем новые горизонты, да, расширим свое сознание для того, чтобы уметь правильно ориентироваться в пространстве, отличать. Что мы будем учиться отличать, Оля? Отличать факт от трактовки. Факты от трактовки. Пожалуйста, поехали. Это увлекательно. Да. Все, Олешка, тебе спокойной ночи. Хорошего вечера, тебе спокойного вечера.